Хотите послушать рождественскую песню? Мой кот намурлыкал. На прошлое Рождество мы с котом по кличке Боб музицировали на улице. С Рождеством! Немного рождественского настроения тебе не помешает. Мне бы сейчас не помешало отопление в квартире. Даже кот задубел. Этот кот подвергается опасности каждый день. Какой агрессивный кот! На своего пса посмотрите! Наша служба занимается... Вы не можете забрать моего кота. Такие правила. Все должно быть сделано быстро и тихо. Нам не нужен лишний шум накануне Рождества. Боб в беде. У них какие-то дурацкие уличные правила. Все в городе знают, что они с котом не разлей вода. Ты что, нерегулярно меняли его на ток? Кот не может жить на улице. Этот кот спас Джеймсу жизнь. И теперь Пушистый не оставляет его никогда. Их нельзя разлучать. Почему ты не слушаешь меня, Джеймс? Что случилось? Они закрывают этот питомник. Ангелы повсюду вокруг нас. Надо лишь уметь их видеть. С Рождеством, дорогой. С Рождеством! С Рождеством. Дружба и любовь всегда побеждают. Главное – заботиться о своих близких. Говорят они или мурлыкают. Рождество кота Боба. Ha ha ha.